много э, на посту э, и начальника первого начальника милиции правда проработал он там недолго но потом он пришел в сферу культуры и там он создавал очень многие и нужные э, учреждения которые помогали выжить прежде всего выжить в то непростое время за карпатским художником именно он пишет заявление в сорок шестом году о том что он просит назначить его и создать Дом народного творчества. В Доме народного творчества главным художником был Федор Манайло, методистом Адальберт Борецкий, начальником музыкального отдела, тоже белый эмигрант, очень известный композитор и дирижер Петр Петрович Мстиславский. Кроме этого, в литературным отделом заведовал человек с большим количеством уже тогда публикаций, Андрей Гайду. И надо сказать, что в, в этой системе помогал выжить художникам Котского целенаправленно, потому что дело в том, что советские... Да, советские чиновники от искусства, они не принимали закарпатскую живопись, несмотря на то, что здесь были люди с мировыми именами. И вот очень обидно, что и Адальберт Михайлович, возможно, бы прожил Эрдели гораздо подольше, если бы его не постоянно унижали. Человек, который еще в 27-м году выставляется в стеклянном дворце Мюнхена, одном из самых престижных залов мира, человек, который учился вместе с Сезаном, имеет и парижский опыт деятельности и учебы, и ему начинают рассказывать, как он не так написал тот или иной натюрморт или пейзаж его работы не принимались. А поскольку ну вот, один из художников наших говорил, что он голодал, насчет голода я не знаю, потому что практически все соседи покупали у него работы, и насчет голода я не знаю, я не буду преувеличивать или преуменьшать. Но один из наших художников написал, что за то, что он, Адальберт Михайлович ему краски растирал, он ему платил. Вот, они не постеснялся. Но тем не менее... Я хочу вам сказать, что вот эта вот могучая кучка Борецкий, Манайла, Кондратович, Петки, Бакшай, Адальберт Михайлович, Ардели, Коцка, они держались очень хорошо, они друг друга поддерживали. И одни из самых первых командировок, например, относились к 1946 году, то есть год, как война закончилась, а Борецкий, Коцка и Манайла отправляются на целую месячное турне в Ленинград для знакомства с живописью и музеями Ленинграда. Они съездили в 1946 году и в Троицко-Сергиевский монастырь, где вел реставрационные работы Эммануил, Игорь Мануилович Грабарь. Понимаете, он их встречал. Причем встречал не просто как закарпатцев. Там была совершенно замечательная история. Она была описана у Кассияна. Грабарь говорит, давайте откроем мастерскую и там посидим поужинаем. И заодно поговорим об искусстве. И вот они пытаются открыть эту мастерскую. И никаким образом эта мастерская ни у кого не открывается. Ключом долго и упорно все дергали. Дошла очередь до Коцки. Коцка говорит, ну-ка давайте я и поворачивает, и дверь открылась. Он, грабарь говорит, закарпатское искусство пробивает дорогу к российскому. Вот, так что Фукотска это описывал в своих воспоминаниях. И надо сказать, что вот эти вот взаимоотношения, у них были интересные взаимоотношения. Там было, конечно... Кто-то считал себя более талантливым, кто-то менее талантливым, но тем не менее в основных вопросах они все же выручали друг друга. И взаимоотношения у них были интересные настолько, что их можно продолжать изучать и сейчас.